Ты видел, наши конкуренты пригнали одному блогеру машину. Мало того, что там полгода делали, на ремонте он переплатил там чуть ли не 10 тысяч долларов. И тупо охреневший. А? Я не помню, как его зовут, и конкурентов не помню. Но это просто жесть какая-то. Человек обратился. Он говорит, общались со мной так, как будто я просто, я не знаю, типа отвечали через 2 недели. Там. Ну просто мрак. Да нет, у нас такого нет, у нас всегда все отвечают быстро. Вот видишь, что означает попасть не к тем людям. А потом будут говорить, что Америка невыгодна. Ну, слушай, Хотя вот смотри, Аккорд 14, 6 тысяч пробега без ремонта тут становится. 14 тысяч. Ремонта пускай, ну давай с запасом возьмем 8. Так рынок. Ну, я не знаю, сколько запчасти на него стоит. Ну, я думаю, 8 более чем достаточно будет.